Комплекс серии Garden Chef отделан гранитной крошкой. Сверху на столешнице керамогранит. Идеальное покрытие для столешницы. Не впитывает влагу. Очень удобно. Прямо ножом можно резать. Дверцы фасады из стали 1,5 миллиметровой, покрыты грунтом и порошковая покраска. Дверцы с доводчиком плавненько закрываются. Вот секция стол, секция под мойку. Здесь она в углу. В принципе, доступ удобный. Мойка просторная, глубокая. Можно дозатор установить, тоже удобно. Здесь фасад угловой. Тоже с доводчиком, все плавненько закрывается. Секция тандыр, казан тандыр. Значит, особенности. Здесь есть термометр, можете контролировать температуру при запекании. Вот, до 450 показывает. Дверца стеклянная с ручкой, которая не нагревается. Можете через стекло контролировать горение дров. Поддувало. Регулируйте им тягу. Он же зольник. Держатель под шампура из нержавейки. Здесь можно на крюке что-то крупное запекать. Также идут чугунные колечки в комплекте. Можно на казане готовить. Барбекюшка с шамотной футировкой, с регулировкой по высоте. Очень хорошо на ней жарить. Купол из пищевой нержавеющей стали 304 миллиметровки. Очень хорошо держит температуру. Не портится со временем. И помпейская печь. Вот такая симпатичная. Отделана гранитной крошкой. Дымоход. Обратите внимание, дымоход установлен в устье печи. И таким образом вы притвором можете полностью перекрыть дымоход. То есть, когда вы закрываете притвор полностью, то дымоход у вас остается перед притвором.